Всем привет, С вами, как всегда я, Данил. И, ребята, мне сегодня выпал новый боец за 1500 звездных очков, ребята. И вот он. И, ребята, это Макс. Мне, ребята, Макс выпал, офигеть. Я, короче, только открываю мега-ящик. Потом такой думаю, а ничего не выпадет. Потом это вижу, шесть предметов. Долистываю до единички, начиная запись с другого телефона. И хоть бы сейчас выпало лего. Я очень надеюсь, что там лего. Пожалуйста, ребята, подписывайтесь и поставьте лайк. Тогда там точно будет лего. Так. Сейчас я поставлю подставку на телефона. Макс! Бу! Макс! Макс, ребята, выпал! И такой, ну, думаю, гаджет выпадет. На, нафиг, блин, Макс выпал. Сейчас мы за нее э, будем играть, тестировать ее. Э, ну, я уже одну каточку сыграл, топ-1 занял. Так, мы заходим в каточку. Блин, сейчас бы с Алишером кубки поднять. Но Алишера сейчас нету. И ты это поэтому он не может пока что играть. Давайте сейчас вы вот там столкнетесь друг с другом. Красава, Рика. А я сейчас тебя убью. Е. Yeah. Просто, ребят, когда бегаешь, вот стреляйте за Макса. Вот когда бегаешь, очень неудобно, поэтому я я бью. Мне так удобнее. Или вот идя на цель. <свист> так, давайте еще юзаем. Давай, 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 Блин, она заюзала ульт. Е. Так, у нас уже баночки. Нет, нет, Шелли, это, это нет, блин, ну ладно. А дальше баночку. Так. Ну, вот у Алишера на всех аккаунтах первый мифик это Макс. А у меня Макс вот никогда не было. И у меня вот только сейчас Макс выпал. Вот я играю три или четыре года в Brawl Stars. А я только вот. <свы> <свы> ну, вы поняли. Выбил Макс. Да, на трех тысяч э, кубко... кубков я выбил ворона, но не выбил Макс. Не первый Макс, по-моему, это... я не помню. Надо будет посмотреть старые видосики, посмотреть, какой у меня первый мифинг был, я сам не помню. Ну и еще я вот открыл, перед тем, как я открывал мега ящик, я открыл маленький ящик, вот здесь вот. И еще э, открыл мега ящик и открыл вот здесь вот. Кстати, ребята, давайте сейчас я накоплю на мега ящик и включусь. Давайте посмотрим, сколько у нас шанс. 400, 2... 0, 0, 402 шанса на Легу. На, Мифик. А, точно, лужи там, мифик. Лу мы можем. Мы можем либо Легу, либо Лу выбить. А в принципе и все. Мне не хватает только Лу. Генерала Гавса из хроматических и Лег. У меня 38 бойцов. Да, вот это, вот это да. Сейчас я выполню каких-нибудь пару квестов и дойду до да. Вот, например, за Мортиса сейчас выполню квест. Ну, не быстро, конечно, включусь, когда выполню квесты. Так, вот сейчас я играю с Дилоком. Я не знаю. Я в самом начале слился, меня гей убил. девок Он что-то тут крутится, типа, вау, удивлен. Может, это мой подписчик. Если Дилок, ты смотришь это видео, тебе огромный привет. Он тут гей у меня убил. Все свали. Нормально. Топ-1! Топ-1 с Дилоком заняли. Я вот сейчас тут выполняю раз-два. Еще третий квест. Я на 250 жетонов выполняю. Три квеста на 250 жетонов. Миллисекунда, блин. Миллисекунда, и мы бы заняли топ-1. Так, и у нас 100 жетончиков. Сейчас я еще квест на 250 жетонов выполню. И у меня уже будет то есть 64 левел. Потом мега ящик. Погнали. И, ребята, я победил. Блин, я опять забыл э, нажать <laughs> играть снова. И мы еще раз выиграли. Но я так и не нажал играть снова. И, ребят, мы победили. И я выполнил квест за Гейла. И нам не хватает чуть-чуть. Ну сейчас мы это исправим. Ну что ж, мы исправили это дело. Так, ну что, сейчас мы будем открывать мега ящики. Напомню, блин, напомню, вот такие у нас шансы с мега ящика, с биг -бокса такие же ящ... вот такие же шансы. Ну что ж, погнали открывать мега ящик. Короче говоря, выпало пять предметов и ничего не выпало. Так. Мы э, прокачаем М -м -м, Макс Нет. Ну, давайте Макс прокачаем. Он все-таки новый боец у меня, поэтому я его прокачаю. И он сразу у меня четвертая сила. Ну что ж, давайте поиграем за Макса с четвертой силой. У меня даже, блин, у меня. У меня даже Стью не так прокачан, как Макс. Хотя я Стю давно уже получил, когда он только вышел. А Макс я только вот пять минут назад выбил, а уже прокачал. Так. Так, так, так. Так, погнали. Да блин, что ты стреляешь? Так, там ничего, никого нет. Ты да, тут никого нет. Классно. У нас уже 6 банок, ребята. О, сейчас 7, 8. 9, 10, 11, 50. Сейчас банок. Ладно, что, 10 банок? 11. С 11 банок наберем. Все, 11 банок есть. Теперь осталось найти в, против... в противном... В противнике. Противника наш... найти надо. Нашего. Нашего. Е, топ-1. Мне кажется, Макса будет легко прокачать на высокий уровень. Вот, в сети тут ну, ребят, вот такое было видео. А вы подписывайтесь, ставьте лайки, имейте колокольчик. Ну а всем пока и до новых встреч.